Это мне говорит человек, который выносит из нашего храма науки самое святое хлеб из столовки. <свя> Я расскажу всем, вам не поздоровится. Я молодой человек, этого так не оставлю. Я буду жаловаться, знаете кому? Знаете кому? Владимиру Владимировичу. Пу. Пу, ти! <ты. свяк> ну, <свяк> кому вы там будете жаловаться? Кому вы будете жаловаться? Кому вы будете жаловаться на меня? Кому вы будете жаловаться на меня? Кому? Вы ничтожество на меня, бухгалтера! Кому вы будете жаловаться? Что это? Печенька? Да, это печенье! Старое печенье я отдам собакам! Вы, молодой человек, обнаглели, я этого так не оставлю! Я, пожалуй, самому главному задаст вам тумаков! Кому вы, понравилось?